Всем привет! Снова на канале Саня. Ну вот у нас приехал Mitsubishi RVR-ка. Не приехала, притащили вчера. Хозяин говорит, застучал двигатель. И раздавался звук где-то вот здесь, со стороны головки. Ну, он сказал, что типа шатуны наебнулись и так далее. Короче, сейчас я вот разобрал, снял все это дело. Выкрутил свечки. И решил проверить метки ГРМ. Вот внизу я поставил на крышку, ну, короче, верхнюю мертвую точку по метке. И вот можно посмотреть, насколько у нас ремень проскочил. Вот эти метки должны быть вот здесь вот. То есть на 3 зуба метки у нас улетели. Давай внимательно изучать. И вот там вот у нас торчит ремень балансировочных валов. Вот его как задрало. Вот он торчит. Вот он. И вот здесь петля еще одна. Когда крышечку снял, увидел, что в ней присутствуют зубья маленькие. Но так как с этим я уже сталкивался, вот они, зубчики. С этой хуйней я уже сталкивался. Так что сразу понятно, что у нас тут ремень балансировочного механизма порвался. Вот он где. Вот его выплюнуло. Вот балансировочный вал. Вот ролик натяжной. О, масло он у нас откуда? Вон свежий потек масла. Оказывается, масло на балансировочном механизме побежал сальник. Ну и вот у нас как это все завернуло. Так что сейчас будем. Так, сальник коленвала вроде не бежит, а бежит вот там. Значит, сальник надо будет нам другой. Слил масло я. Думал, раз хозяин сказал, что масло, конечно, у нас под замену. Но оказывается, никаких металлических вкраплений, кстати, я не увидел. Из-за этого не стал сразу снимать поддон. Хотя говорит, поддон надо снимать. А так как масло чистое, без металлических вкраплений, значит, вкладыши у нас остались целыми. Вот она и причина. Так что сейчас закажем ремни. Поставим новые. Заменим сальник балансира. И вперед. Кому интересно, подписываемся на канал. Ставим лайки. Можете насрать в комментариях. Посчитаю нужным. На плохие комментарии отвечу. На хорошие комментарии отвечу всем. С вами был Саня. Всем пока.